Всех утюгов нам кричат о росте заболеваемости и о том, что в России началась тридемия. Тридемия – это одновременное распространение трех вирусов – грипп, COVID-19 и ОРВИ. Но такой микс болезней в одном человеке встречается крайне редко. Так что же делать, чтобы уменьшить вероятность заражения, а если уже заразились, то быстро и без последствий выйти из болезни? Укреплять иммунитет. И в этом нам помогут иммунобокс, новамин, ЭПАМ и витаминно-минеральные комплексы. Также не забываем о правильном питании, без большого количества сахара. Пьем чистую воду между приемами пищи, много двигаемся. И если не можем заниматься спортом, начинайте ходить. 5-10 тысяч шагов в день уже будут отличным началом для укрепления организма. Пиши в комментариях под этим видео «Хочу программу», и я отправлю тебе ее в личку.